Доброго времени суток. Хотел бы вас познакомить с камином воздушного отопления Лафат, который стоит, открою вам тайну, это стоит у моих родителей. Камин имеет свои преимущества и свои недостатки. Наверное, начнем с преимуществ, потому что недостатки всем интересны, тогда видео точно досмотрите до конца. Преимущество. Полная автономность. То есть, что это такое автономность? Засыпаем сюда 15 килограмм пилетов. И в данном случае, погода такая, зима не состоялась, но в данном случае хватает его на сутки. 15 килограмм реально перед сутки. Так вот остается чуть-чуть, может даже 1,5. Это одно. Второе, мобильность. То есть, если у кого-то свой бизнес, или у кого-то какой-то гараж, или еще что-то, это очень удобная вещь в плане. Если у тебя малый бизнес, и ты арендуешь какое-нибудь помещение, и тебе надо съехать, это снимается, уносится, ложится в багажник и переезжается на новое место. То есть, по сути, мы имеем автономное отопление. Дальше. Автономность заключается в следующем. Он сам зажигается, сам тухнет, и у него стоит свой комнатный термостат, который включает и выключает камин по комнатному термостату температура воздуха. Не надо его топить тогда, когда на улице минус 50, а вам нет смысла топить или у вас нет денег. Почему? Потому что в нем нет водяного контура. Тут ничего не замерзнет. И есть желание топим, нет желания не топим, ни к чему не обязывает. Третье преимущество в плане монтажа. Монтаж настолько простой, что даже человек без опыта и без каких-то особых навыков может легко его сам поставить. То есть здесь просто 2 выхода дымохода и все, и больше ничего. И вход в розетку, по сути, никаких сервисов не надо. Тут очень простой пульт управления. У меня есть обзор пульта управления камином. Теперь рассмотрим о плохих качествах. Этот камин любит только хорошую пилету. В случае, если здесь есть некачественная пилета, вы больше намучаетесь с ним, чем вы получите удовольствие, тепла. Какие я вижу недостатки по этому камину? Значит, дальше. Открываем каминчик. Что мы наблюдаем? Мы здесь наблюдаем чашечку и наблюдаем дверной проем. Я бы вот здесь вот ставил ребро жесткости, чтобы упиралось в двери, так как иногда двери не сильно прилегают герметично. Но дым сюда не проходит в хату, так как дым в помещение не попадает, так как здесь есть дым-насос. Это мое мнение субъективное. Дальше, навесики эти все хлипенькие, это такое что-то железное. И нету, именно на Лафате нету такой вот ручки. У них есть модель, когда ручка чистить так. Или тут вот обычно у некоторых моделях есть ручка, когда чистится теплообменник. Этого всего нету. Как здесь производится чистка? Здесь находятся болтовые соединения. Этот лист снимается, полностью снимается этот лист. И когда снимается лист, весь теплообменник получается открытым. Пылесосом его легко чистится. Дальше. Вот эта вот чашка, вот она всегда должна быть чистой. При плохой пилете, когда пилета очень плохая, здесь получается большая зольность. И нет тяги через это отверстие. Когда нет тяги, идут хлопки, выстрелы. Это говорит о том, что чаша забита. Чаша в основном забивается от большой зольности пилеты. Поэтому, если вы выбираете эту модель, или вообще камин пилетный, в общем, неважно какой модели, Лафат или еще какой-либо, вам надо очень хорошую пилету с малой зольностью. Здесь стоит свеча накала. По кругу этой свечи есть трубка. Вот здесь вот свеча накала, и по кругу идет трубка. Вот здесь вот так вот, да. Здесь вот идет окружность, и внутри находится свеча накала. Когда эта свеча накала создает горячий поток воздуха, она воспламеняет эту пилету, и идет возгорание. Когда вот это вот все забито, если идет смолистый, плохое качество пилета, оно забивается, эту трубку, тем самым препятствует воспламенению.
Он включается тогда, когда нагрет, он так не дует. Ему надо пройти цикл, пока он цикл не пройдет, он уже не успокоится. Ну вот это 5-7 минут он раздувает. Дымок идет. Вот здесь вот есть заводская дверка для чистки теплообменника снизу. И здесь есть выход с котла. Этот крюк откручивается. Также здесь вот есть, вот здесь вот болты. Какая проблема здесь? Они закручивали, наверное, на заводе их шуруповертом или воздушным пистолетом. Постоянно эти болты настолько закручены, а некоторые уже заведомо сорваны. Поэтому здесь... Но это бич всех производителей. Все производители делают эту как экономную ошибку. Здесь надо делать дверцу. Вот такую же дверцу надо делать, для того, чтобы оно открывалось просто. Со временем я ее сделаю, конечно. Сейчас топим, поэтому нет времени на прерывание процесса. Поэтому я просто говорю о том, чем есть. Здесь надо делать двери. Иначе эти болтовые соединения имеют малый ресурс, а практически его нету. И что приводит потом к затруднительному проблемам, в общем, приводит. Вот здесь вот воздух всасывает. Вот здесь вот воздух выплевывает, горячий, переработанный. Для чего это надо? Для того, чтобы он не брал дома кислород и не перепаливал воздух. Не пережженный воздух. Вот такая она должна быть. Для чистки каминов. Пылесос для чистки каминов очень удобно и быстро. И это занимает 2-3 минуты. Вот эта вот дверка, она создает проблемы. И причем это у всех производителей котлов, не только Лафат. Такая же проблема встречалась на ДТМ. Здесь надо делать люк для чистки котла. В любом случае, потому что эти болтовые соединения имеют очень маленький ресурс. И при частой чистке резьбы срываются, болты, и это все приводит к этому. Такая же проблема есть на котле Кронус. Здесь есть эксплуатационный люк и установленные болты. Аналогичная ошибка есть на других котлах. Смотровые люки сделаны на винтовых соединениях. Вот эти вот винтовые соединения. Вот. Можно было сделать как ручку двери. Для чего это сделано? Потому что любая резьба имеет свой ресурс. Здесь надо делать двери. Все, и тогда эти проблемы решатся. Вот, сорван болт уже. Здесь резьба сорвана.
То есть, по сути, это главная проблема. Как был смонтирован дымоход? Производители лофатов и вообще пеллетных котлов данного типа, как тип лофат, они не хотят, позиционируют их, как будто это бездымоходные парапетные котлы. То есть, что это такое? В общем, в инструкциях всех пишут, что можно выпустить здесь 1 метр, и вот эта вот труба всасывания тоже. Я лично принципиально, не то чтобы против, но как бы... Если рассмотреть от положения данного дома, здесь постоянно снег, ветер, грязь, коты, собаки, животные, куры и вообще птицы и все такое. Оно может сюда залазить. Поэтому даже эту трубу я скоро поменяю, сделаю угол и сделаю грибок. Почему? Потому что это все может воробьи какие-нибудь или еще мусор, грязь. Не надо делать дымоход сверхъестественной длины. Но примерно вот такой длины меня полностью устраивает. И вот как бы получилось так. Здесь есть также смотровое окошко вот для чистки дымохода. Лучше делать дымоход. Оно-то при возгорании не дымит, и он вообще в процессе эксплуатации не дымит. Но при возгорании есть маленький дымок, поэтому дым не является как бы помехой. То есть, если туда никто не залазит и туда не попадает грязь, если это второй этаж или хотя бы метр от земли, то ради бога делайте. Но как бы есть фактор отказа, неисправности. Потому что здесь будет и в случае большой зимы и снег кучей, и грязь, и коты, и собаки. Сам бы ел. Вот это на сутки 100%.